Мастерская «Буланже» – это многолетний опыт сети популярных кофеен города Томска. Это возможность для каждого желающего профессионального и личностного роста, совершенствования себя в коммуникации и управлении, а также развития собственных лидерских навыков. Мастерская «Буланже» – это обучение персонала других компаний, где есть понятие гостеприимства, сотрудник, команда. Наша цель – поделиться знаниями и опытом, дать участникам программы практические инструкции, которые они смогут применить уже завтра.